в том числе рассказываем стихи. Здравствуй! Меня забыла. Можно еще раз? Здравствуй, праздничная елка, ждали мы тебя весь год. Мы елки новогодние, дружим дружный хоровод. Наша елка высока, наша елка велика, выше мамы, выше папы, достает до потолка. Дети ходят хоровод, хлопают в ладоши. Здравствуй, здравствуй, Новый год, ты такой хороший. Дед Морозик Мороз, ты нам сладости принес? Ты держи, ты все крестик держи. Что в мешке этом? Покажи. Здравствуй, Новый год. Новый год. Это прекрасно. Учит праздник на планете. Любят взрослые дети. Все сияет огоньками. Двор покрыт снеговиками. Почувствовал, когда вместо обычного новогоднего костюма я надеваю на себя пушу. Денег не хватило. Бюджет передачи настолько мал, что кажется, что не будет. Так, не пали я конфору. Я готовила тебе. Я готовила любви, это было круто. Почему же Новый год очень любят дети? Потому что он несет радость и планете. Потому что чудеса рядом с ним шагают. В то, что сбудется мечта, верить помогает. Снеговик, письмо же другу, я тебе желаю любовь. И тебе дела. Когда свой дом услышит горы, и моя глаза будет сон. И душа была тепла. Что можно рассказать про Новый год? Да особо ничего. Это праздник, когда происходит Новый год. Все, в принципе. Все. Скажи, что... А теперь наша рубрика «Расскажи стишок». А теперь наша новая рубрика, но не постоянная, «Расскажи стишок». Новый год.